Сейчас погуляли по прекраснейшему городу Пермь и пришли куда? В Пермский зоопарк. Билетик. И тут есть капибара. Ты такая зайчка. А сидишь, вон, дедом садик. Тут еще там цыпленок. Фу. И тут еще 3. Ой, хотите сказать, что здесь есть вот этот? А вот второй Мишка. Мишка. А вот этот спит. Мы ходим в парк. Сейчас видимо, что-то забираем сумки. Еще нажать колокольчик. Потому чтобы вы знали, когда у меня выходят новые видео. Люблю вас. Сейчас мы уже не заснули. Что возвращается? Тут кассы самые разные. Вот так вот. Скоро приеду уже в купе. У нас до этого прошлый у нас был плацкарт, а сейчас будет это. Ура. В общем, мы сейчас до сих пор не вырезали. Закончили 10 минут и до сих пор не вырезали. Очень плохо. Ждем. Сейчас глянем на школу. Я все просто... Это капец, был ад. Ужас. Ребята, я уже дома. Я сходила только что в душ, помыла голову. В поезде я практически ничего не снимала. Только спала. Вот так. Всем большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь. Люблю вас.